Очнулся я в луже крови, со связанными за спиной руками. Страшно болела голова. Похоже, что это была моя кровь. Ты смотри, какой живучий. Не зря ты его связал, Сыч. За 12 часов до описываемых событий. После возвращения из леса по нашим следам отправились спецы. Конечно, ничего не обнаружили. Ни крови, ни следов борьбы, ни убитой химеры. Чистая поляна с травой. Никаких следов земли и сундука. Этого и следовало ожидать. Зато у нас была моя распоротая щека. А что самое главное, рога химеры. Лехе за это респект и уважуха от начальства. И солидные премиальные нам обоим. И еще отпуск на 10 дней в любое время за счет заведения. Щеку мне зашили, остался небольшой рубец. Зубы вставили. Можно и в отпуск собираться. Леха предложил поехать в Адлер. Не любит он за границу. Я был не против. С начальством обо всем договорились, купили билеты на поезд. Теперь я Лехе диктовал свои условия. Страсть, как люблю поезда, запах железной дороги и сон под стук колес. В день отъезда Леха ушел на работу по каким-то своим делам. Я сходил в магазин, набрал в дорогу продуктов. У меня опыта больше в поездках. Леха что-то задерживался. Пора бы и сумки складывать. Наконец он появился мрачнее тучи с какой-то папкой. «Что случилось?» – спросил я. «Поездка отменяется», – ответил Леха. «Рассказывай», – вздохнул я, устроившись удобно на диване. Напарник стал рассказывать. «У нас в городе есть частная школа. Открылась она сравнительно недавно, где-то полгода назад. Школа находится в старинном двухэтажном здании. Детей в школу набрали быстро, желающих оказалось много. Рядом со школой находятся пятиэтажки. Они ее окружают со всех сторон. Школа огорожена забором, есть охрана. Не так давно жильцы домов стали жаловаться, что со стороны школы по ночам доносятся жалобные крики и стоны. Такие, что волосы дыбом встают. Они слышны слабо и только в ветреную погоду. Поэтому их слышат жители то с одних, то с других домов. Это бывает не каждый день, но если бывает, то жильцы не могут спать спокойно. Владимиру Сергеевичу, это наш шеф, по слухам отставной генерал каких-то спецвойск, никто точно не знает, было дано указание сверху разобраться. Он посылает двух наших ребят на задание. Сначала все шло как обычно. Сбор данных, разведка местности, тихая проверка сотрудников школы. А вчера их нашли недалеко от школы жители ближайших домов. Ребятам перерезали горло и положили на всеобщее обозрение, как предупреждение для других любопытных вроде нас. Леха замолчал и тяжело вздохнул. «Ты их знал?» – догадался я. «Да, Женя, очень хорошо знал. Мы вместе начинали. Отличные были парни, надежные». Леха продолжил рассказывать. Эта новость потрясла всех, даже видавшего многое генерала. Два хорошо обученных и подготовленных бойца, вооруженные новейшей техникой, предупреждающей об опасности. А их режут как телят на бойне. Теперь это дело поручено нам. Леха сам вызвался найти убийцу и отомстить за товарищей. С моей, естественно, помощью. Ты согласен? Напарник посмотрел на меня. Не задавай дурацкие вопросы. Конечно, согласен. Что нужно делать? Вот смотри. Леха достал из папки файлы. Это личные дела сотрудников школы. Почитай их. Если что-то покажется странным, сразу говори. Пока у нас нет никаких зацепок. Начнем с сотрудников. Может, что найдем. Я принялся за дело. Просмотрел дела преподавателей. Ничего особенного. Теперь охранники. Их 4. Дежурят по очереди, сутки через трое. Все бывшие тюремные надзиратели. Служили вместе. На пенсию ушли по выслуге лет. Всем около 40. Я посмотрел фотографии. Как на одно лицо. Худощавые, седые волосы. Да, служба в тюрьме не мед. Так, дальше. Они не местные. После приезда в город первым делом открыли частное охранное предприятие. А тут и школа открылась.
Они быстро оформили договор и сейчас охраняют эту школу. А ребята-то шустрые, подумал я. Как ловко местных опередили. Слушай, Леха, нет ничего интересного. Местные – это женщины-учителя и директор-мужчина. Охранники приезжие, подозрений не вызывают. А директор? Здоровый мужик, я его видел. Ну ты даешь, напарник, с таким же успехом можно меня подозревать. Или тебя. Тут я спохватился. Блин, извини, Леха, ляпнул не подумав. Ладно, Женька, проехали. Давай план действий составлять. В полночь выступаем на объект. У меня еще один вопрос. У них прибор опасности не сработал, что ли? Никто не знает. Прибора у них не нашли. Спрячь его подальше на всякий случай. Я посмотрел на часы. 9 вечера. У нас есть еще 3 часа. Мы быстро набросали план наших действий, по которому я должен буду попасть в школу. Предлог есть. Изучение места, из которого вроде слышны крики по ночам. Далее по обстановке. Пока я в школе, Леха обследует прилегающую территорию. У него будет дубликатор сигналов прибора опасности, и он будет слышать все мои разговоры. Дежурим до 6 утра. На задание идем в обычной одежде. Берем с собой прибор, ножи и удостоверение сотрудников полиции. А теперь отдых. Пару часов у нас есть. Леха лег на кровать и закрыл глаза. «Заснешь тут», — ответил я. Но спорить не стал и лег на диване. За 2 часа до описываемых событий. Вот мы и на территории школы. Микроавтобус, на котором приехали, оставили во дворе одной из 5-этажек. Леха тут же ушел резко влево, а я подошел к крыльцу школы и позвонил. К двери подошел охранник. Я прижал свое удостоверение капитана полиции к окну. Охранник открыл дверь. Худой, высокий, седой. Я ему объяснил цель своего визита. Сразу сказал, что буду в школе до 6 утра. Он спокойно отреагировал и сказал, что за все дежурства ни он, ни его товарищи никаких криков или стонов не слышали. Возможно, кричал кто-то на улице, но в школе хорошая звукоизоляция. Я пошел на 2-й этаж. Все тихо. Идя по коридору, я слышал звуки телевизора, который смотрел внизу охранник. Вдруг я услышал что-то. Что-то не то. Я пока еще не до конца понял, но душе стало неспокойно. Вот опять. И тут я понял. Охранник внизу смотрел комедию, а я услышал стон. Потом еще один. Затем слабый крик. Странно, но почему же прибор молчит? Или это все мне мерещится? Я спустился к охраннику. Стоны стали слышны немного громче. «Вы ничего не слышите?» – спросил я. «А что я должен услышать?» – удивленно ответил он. «Вы бы своего напарника позвали, может он что услышит?» «Нет у меня напарника, заболел он, сегодня за 2 отдуваюсь». И тут заиграла музыка. Вот оно, я где-то рядом, у цели. А сейчас слышу, музыка страшно играет. Не у вас случайно? У меня. Она об опасности предупреждает. Крики стали сильнее. Похоже, что они доносятся снизу. Может, из подвала? Внизу есть подвал? Да, есть. Большой и длинный. О, я тоже крики услышал. И стоны чьи-то. И они вроде снизу доносятся. Что делать будем? Спросил охранник. Проверить нужно сначала. Неохота дураками выглядеть. У тебя есть чем вооружиться? Да, вот дубинка. Тогда идем, показывай дорогу. Ключи не забудь. Охранник взял ключи, включил фонарик, и мы спустились вниз. Прошли несколько метров по коридору. Слева в стене была дверь. Охранник подобрал ключ и открыл ее. Впереди была еще одна дверь, но она была приоткрыта. Видно было, что в комнате за дверью горит свет. Я распахнул дверь и вошел внутрь. В комнате стоял стол, за которым сидело 3 мужчин. Их лица показались мне знакомыми. Да это же охранники школы, вспомнил я. Справа от входа была еще одна комната. В ней я увидел несколько стонущих женщин и мужчин. Я сделал шаг к столу и рухнул на пол от сильной боли, пронзившей мой мозг.
Настоящее время. Очнулся я в луже крови, со связанными за спиной руками. Страшно болела голова. Похоже, что это была моя кровь. «Ты смотри, какой живучий! Не зря ты его связал, Сыч. А я никогда не ошибаюсь», — ответил тот. «Готовьте тазы для крови. Нечего зря время терять. А прибор забрать? Успеем. Нам еще вчерашних женщин нужно успеть разделать. Этот подождет. Похоже, тоже любопытным оказался. Тебе что, не говорили, что любопытных не любят?» Он сильно пнул меня ногой. Я задохнулся от боли и стал кашлять. Потом сплюнул. Кровь. Видно, мне отбили все внутри, пока я был без сознания. «Давай, тащи сюда бабу», — сказал тот, которого звали Сычом. «Пусть любопытный посмотрит перед смертью, что я с ней сделаю». Один из охранников уже тащил за волосы женщину из комнаты. Я с трудом сел, но ничем ей не мог помочь. Сыч неожиданно громко зарычал. Одежда на нем стала рваться, но стал увеличиваться в размерах, превращаясь в огромного волка. Женщина вырывалась и кричала от страха. Внезапно стало тихо. Сыч перестал рычать, а женщина в ужасе застыла, глядя за мою спину. Охранники медленно отступали в глубину комнаты. Я обернулся назад. В дверном проеме стоял мой напарник. «Леха!» — обрадовался я. «Ты вовремя? Видишь, что происходит?» «Женька!» — мобильным голосом ответил он. «Уводи быстро всех отсюда. Вас никто не тронет». Это был не Леха. Это было зло, что жило в нем долгое время. Зло, что спасло мне жизнь после нападения Химеры. И сейчас это зло жаждало мести, справедливой мести за погибших товарищей Лехи. Я взял за руку женщину и повел ее в другую комнату. Там к нам присоединились остальные пленники. Мы вышли из помещения. Нас никто не пытался остановить. Оборотень притих и поджал хвост. Остальные молча ждали своей участи. Я думаю, что не смогу дойти с ослабленными людьми до микроавтобуса. Но, выйдя из школы, увидел его во дворе. Напарник заранее обо всем позаботился. Я помог бывшим пленникам разместиться, сел за руль и поехал на нашу базу. Там я все рассказал, как было дело. Людям оказали медицинскую помощь и записали их показания. Оказывается, все они были похищены из соседней области. Их пытали и готовились убить, как и их предшественников. В школу отправили нашу группу спецназа. Меня перевязали и положили в местный лазарет до утра. Я проспал до обеда. Меня никто не трогал, дали выспаться. Потом я узнал, что в подвале обнаружили 17 высохших трупов. По всей видимости, наших ребят также заманили в подвал, неожиданно оглушили и перерезали горло. Но, обнаружив прибор опасности, не стали рисковать. Их тела вынесли из школы и оставили у пятиэтажек. Лехи и охранника в школе не было. Напарник появился дома на другой день. Он сказал, что сильно устал и хочет спать. На вопрос, где теперь искать охранников, он ответил, что их искать не нужно. Он уже их нашел. Город может спать спокойно. И он будет спать. Тут же упал на диван и заснул. Я смотрел на спящего Леху и думал, что друг опять спас мне жизнь. А мне что-то не везет в последнее время. Но все еще впереди. Я не люблю оставаться в долгу. Эту запись мне пришлось переделывать. Сейчас все разговоры, записанные на диктофон, проверяет начальство, чтобы не было случайной утечки секретной информации. Много было вырезано, так что я сделал ее на свой вкус, для более интересной прослушки. Следующее дело, которое я запишу, будет в таком же формате. Если они погибнут в лап какой-нибудь твари, ведь не всегда Леха будет рядом в нужную минуту, а мне этого так хотелось бы.